Вот, короче, моя старая подушка. Видите, рваная. Ну, видите, поменяли наконечник. Вот, у меня сейчас другая проблема. Мне сейчас, когда в режиме парк нажимаешь тормоз, стучит в коробке почему-то. Кто знает, почему такое может быть. В режиме парк нажимаю педаль тормоза. Слышите, какой-то хруст появился. Снимали верхний рычажок там на КПП. Получается тросик, да? И вот нажимаю опять тормоз. Слышите, стучит. Это ж ненормально, ни у кого так не было. Такой пиздец. И чек загорелся. Вот такая вот мастера тут такие. Стоит машина, вот по эту метку выставляется. Это все правильно, то есть нет здесь ошибки. Именно на нейтральной передаче это выставление идет. Смотри, у меня, короче, вот под этим болтом был сальничек. Он чуть-чуть был вверх приподнятый, и он его туда забил. До этого у меня никогда так педаль тормоза не щелкала. Вот он этот сальник забил, и она стала щелкать. Может быть, дело в сальнике в этом стало.